Это был уже второй перелет нашего ребенка. И если в первый раз он проспал все 4 часа, то в этот раз нам пришлось попотеть. Первым делом была замена памперса. Тут я показываю вам, как раскладывается пеленальный столик в самолете. Кстати, и Seven дал нам подарок – пакетик с детскими салфетками и слюнявчик. По возможности советую лететь именно этой авиакомпанией, так как на сиденьях достаточно свободного места. Хотя есть было все равно неудобно. Также напоминаю, что детям до 2 лет для внутренних перелетов не нужно покупать отдельный билет, а провоз коляски или детского кресла осуществляется бесплатно. И самое главное, мамы, не бойтесь путешествовать, ведь декрет – это не причина запереться дома. Всем бай-бай!